Композиція чи пісня, під якою ти з'являєшся, виходиш у ринг. Глядачі обрали композицію е візитівкою нашої національної збірної, яка поїде на чемпіонат Європи. Да. Твоє відношення до цього. Комерси. Хто? Тот, хто хто цю пісню придумав? Треба бути творчим чоловіком, або заробляти деньги. Я скажу так. Как только эта песня прозвучит э, гимном на чемпионате Европы, эта песня сразу перестанет э, быть визитивкой Александра Усика и все. Чему? Ну, ну вот так вот. Я не хочу себе не делать никаких. Это же национально сборного. Ну хорошо, тогда пускай национальная сборная выходит под эту песню на протяжении трех лет. Э, сделает ее известной э, в нашей стране, чтобы она была у каждого второго на рингтоне. И кто говорил, о, всю песню выходит усы, а не питью песню выходит на Украины по футболу. И тогда пускай я у вас заберу у них эту песню и буду выходить.